Я уповал на ветер, парус белый несет корабль, голову пьяня. Проходят между душой моей и телом виденья дня. Я знал и верил, что навеки вечны ветра, что наполняют паруса, и были так юны и так беспечны судьбы голоса. Тот ветер пел, но стих в моменты штиля, а свет, что заполнял края земли, рассыпался в ночи кристаллом стылым, погас вдали. И день проснулся серым горизонтом. Нет ярких дивных солнечных лучей, но мысли да слова мои экспромтом, как рой огней. Я понял, что не звук, лишь листьев шорох, не яркий свет от тысячи огней спасают душу от судьбы укоров, а то, что в ней.